Добрый день, я Илья Александрович Радченко. В данный момент судья боковой этих соревнований, представитель клуба «Фрателя Фортис». Что могу сказать по соревнованиям? Соревнования прошли, в принципе, удачно, все очень технично, динамично, все бойцы показали хорошие результаты, были спорные моменты, которые требовали особого разбирательства. Но ну, судьи сработали тоже хорошо. В принципе, недовольных не осталось. Я думаю, по результатам э, все правильно. Э, что касается э, данного мероприятия в целом, организация прошла удачно. Э, вроде бы все хорошо доехали, добрались. Э, травм не было, слава богу. Э, по спортивному ножевому бою как таковому, э, безусловно, расти есть куда. Вектор движения, собственно, своего развития мы определили уже давно в нашем коллективе. Сейчас с максимальными с темпами стараемся к нему двигаться. По моментам, которые в дальнейшем планируем внедрить в наш спорт, скажем так, это автоматизированная система регистрации повреждений, то есть э, регистраторы, как таковые разработки по ним уже э, ведутся и, в, скажем так, на финальных э, стадиях развития. Вот, то есть надеемся, что скоро у нас уже будет и э, это, эти все моменты, нюансы. Ну, в принципе, все. Спасибо.